Если на основании заключенных с могу высказать ее позицию, ее предложение. Она, как гражданин Украины, хочет воспользоваться своим правом бесплатной приватизации. Есть сегодня свободный, не переданный, не использованный в, в собственность земельный участок, который она хочет использовать для ведения личного сельского хозяйства. И при этом она готова участвовать активно в развитии села, готова помочь селу заключить инвестиционный договор а, в размере 320 тысяч гривен. На что а это село будет использовать эти деньги? На ремонт какие-то помещения, на какие-то цели? А, в принципе, моему доверителю все равно. А еще есть а шанс, где она проживает. И вы хотите включить семьи, как земле. А Насики, я понимаю, да? Сихи, я разумею, вы сейчас являетесь представником, а потом я на так? Да. Нет? Так, ну, нет. Да? Да? Ну, нет. Да? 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 Oh. Okay. Чи варень, але за справедливу цін, щоб о, з цієї землі о, о, була користь для людей нашого села. села. І треба, якщо ми всі розуміємо, що сьогодні написано селянське господарство, завтра його поміняють ціле призначення землі, і там не буде села господарства. І ви це прекрасно знаєте. І Якщо ми зачекайте, Петро, я вас не передаю. І якщо зараз депутати, то йому таке она э, как бы, хоть и прописана в городе Одессе, но э, очень много времени по работе проводит в Фонтанка, и благодаря ее активной деятельности, э, в сотрудничестве с нашей организацией, э, для села Фонтанка было сделано очень много полезных, э, я думаю, мероприятий. В частности, э, Пожарокоррекция, как физлицо, полностью курировала организационные мероприятия по очистке посадки, которые прилегают к коттеджному городку Черноморской ривьера, к благоустройству этой парковой зоны. В частности, были сделаны дорожки, установлены согласно схеме благоустройства парковой зоны, столы, мангалы, скамейки для отдыха населения, игровые детские площадки для приуправления сетью. Э, то есть на сегодня я могу сказать, что э, да, был установлен памятник, как вы, наверное, вы говорите, э, защитникам края во время Второй мировой войны, 412-я батарея стояла здесь. И сегодня уже наша организация ежедневно ведет э, уборку этой территории, вы можете по ней пройти, там чистота, которая, ну, скажем так, не, не любая территория в селе Фонтанка может похвастаться. Там каждый день выводится мусор, каждый день проходят дворники, убирают. Туда приезжают люди не только из села Фонтанки, но и из города Одессы приезжают. Я думаю, что в будущем, если в Фонтанке появятся какие-то рекреационные объекты, если ты будешь деньги тратить, я думаю, для бюджета Фонтанки это будет полезно. побережья и освещения и так далее и тому подобное. потом при возможности ее продать. Это во-первых. Во-вторых, там дорога идет в реалу. Мы, у жителей Фонтанки, за ним забираем эту дорогу. И еще, что я хочу сказать. Если мы сейчас отдадим эту землю, я хочу заявить официально на эту сессию. Я как депутат сессии, депутат Советского Совета, как член общественной организации, мы вопрос и будем подавать письма вышестоящие инстанции, чтобы эту землю обратить в Крым. Вот можно ответить Спасибо. на услышанный вопрос? Можно ответить? по да, на... да, да. а, поводу да. оценки Тавеева, я стоит, я не оценчиваю. А, ну, это в ответ на вопрос, что можно сделать теоретически на эти деньги, и ответ на вопрос, а что сделано уже не на эти деньги. памятников 80 тысяч. Сегодня мы предлагаем помощь сельскому совету на развитие инфраструктуры села, там, не знаю, ремонты, там, может быть, строительство какое-то. В размере еще 320 тысяч. На сегодня как бы, в том числе гражданкой Корецкой принимается участие в там, ремонте детского сада на 80 тысяч. Ну, мы совместно да, финансируем действительно много мероприятий, и только то, что я сейчас перечислил, оно может быть в той сумме, которую вы с ним озвучили. Поэтому ну, не не знали... что просьба что-то получить бесплатно, как-то видеть громаду, учинить интересы громады. Но мы сегодня э, такого активного участия в жизни села э, ни одна структура и группа физических лиц, юридических лиц, как наши не предпринимают. Я извиняюсь, а это территорию убедить, леса, территорию леса никому никто не передавал. Надо увидеть указывать, заблуждение, депутатов и гостей сессии. Территорию Наш леса это державная власть, Она никому не передавалась. Это леса. вам вопрос. Если вдруг теоретически, ну, допустим, еще не принято решение, куда будут будет определяться, будет такое выделение, вы сможете обеспечить до осени, до дождевого сезона и снять этот социальный вопрос? У нас очень жесткий вопрос, то много людей ходят к реалу. Построить дорожку до того, как вы уже там свои соединительства закончите, чтобы была построена дорожка и снять социальный вопрос там, и таким образом это будет.